Ми знаходимося на передовій позиції, кілометр від нас приблизно стоять ворожі сили сепаратистів. В день ми користуємося біноклем, вночі у нас є тепловізор, який допомагає нам виявити вночі противника. Ми знаходимося на цих позиціях недавно. Погода не дозволяла нам, погодні умови були дуже погані, вітер, точний. постійно все, мокре, грязь не дозволяла нам строїтися. Зараз погода наладилась. заканчиваем. давайте посмотрим тут будет на месте тут будет склад под продукцией с левой стороны свет все надежно вот тут столовая тут столики ну конечно не сидя стоя ну Тут тоже будет столик. А тут повара вот стоит. Олевая печка. <свят> Кухня. <свят> Столовая хорошая. Сделана по схемам, проверена. Плотно все. Люди будут в безопасности обедать, завтракать, ужинать. Мы увидели, что есть контейнер, он ничем не используется. Мы копали тут яму, под него поставили контейнер, оборудовали его под баню. Занесли туда буржуйку, сделали там стол. Нашли раковину такую специальную, которая в душ ставится под ноги. Просверлили там дырку, поставили бак. Вот и все, получилась баня. Если надо, можно воды нагреть на костре и залить туда, будет теплая вода. А там тепло, там буржуйка натопил. Оборудовали полностью с нуля позиции. Прошлый батальон, который тут стоял, как бы ну, не очень в хорошем состоянии были его позиции. Сейчас мы заново переделали, все под себя делаем. Все в процессе, еще по плану у нас очень много работы.